Спаси твое величие, о край мой родной, Якутия. Ну что это? Издали каких времен воскресло это видение? Шаманское камлание, заклятие духов, врачевание болезни, предсказание судьбы. Впрочем, смотрите внимательно. Это зрелище уникальное. Вечность суеверий, связанные с шаманством. Но есть здесь и другая сторона. Древнее, неповторимое искусство, танк актерского перевоплощения.
светлики здесь никого уже не удивляют. А пришелец из стародавнего мира, вот это способно собрать толпу любопытных. Но, конечно же, этот человек не шаман. Воспроизвести в шаманской команде согласился Сергей Афанасьевич Зверев, народный поэт и импровизатор, знаток древних обычаев народа, певец родного края. Седина 80 зин на его голове. Как воспеть твою несравненную красоту, о край мой родной? мало требует олень от человека. Щепотку соли, да помощь, если заболеет. И как много он человеку дает. Возит, кормит, одевает.
этой народной сказке есть образ священного оленя. Есть богатырская птица с распластанным железным хвостом. Фантазия, сказка. Но сказкой явь ветви одного дерева, говорят якуты. Раньше они существовали порознь, теперь соединились. И как волшебный плод их единства рождаются все новые творения народа художника. Помогла Звереву создать танцевальный ансамбль. 80-летний человек поставил этот танец, но молодая, отзывчивость к красоте, живет в его рисунке и пластике. Узоры народных вышивок, узоры ритмов, узоры лесных трав и ветвей. Идет, лес сменяется лесом, старые деревья, падая, почву питают, а тайга вечно жива и молода. Тайга, родная моя мать, ты вскормила, взрастила меня, песней ветвей своих ты укачивала меня в детской колыбели, согревала в лютые морозы. Прошли годы, и сегодня я, певец седой тайги, отдаю людям твои мудрые песни. Ружье свое верное охотничье крепким зарядом я зарядил. Я по тайге дремучей иду, и с вами я, звери, встречи жду. Кто хитрее, кто проворнее из вас? Настало время нам встретиться в поединке честном. Лоси ветвистороги, медведи косматые, тайги хозяева,
в гости сегодня меня. Страной незаходящего солнца называют якуты свою землю. Но много месяцев подряд здесь длится полярная ночь. И вот, наконец, она кончается. Долгожданной встречи с летом, праздник кумыса, любимая тема в творчестве якутских художников-косторезов. По древней традиции, один раз в год, летом, народ собирается на свой национальный праздник Исэх. В Сунтарском районе. Сюда съезжаются не только местные жители, но и уважаемые люди края, герои труда, ученые, артисты, знаменитые охотники. Почетное право открыть праздник принадлежит Сергею Афанасьевичу Звереву. С чароном полным кумыса песни приветствует гостей.
пусть же каждый мужчина, отпивший из этого чарона, будет подобен Ниргуну Ботору, герою народного эпоса Аланкор. Упражнялся он в беге и в разных прыжках, на одной ноге, на обеих ногах. Удивительно вытянулся паренек, стал он телом упруг и ростом высок, что ни день становился паренек сильней, поясницу в 5 маховых саженей, широченные плечи в 6 саженей, стали мышцы его твердые, крепки, словно главные лиственничные суки. Руки стали отменно твердые, плотны, словно дерево, скрученное винтом, что растет меж камней на склоне крутом. И пусть каждая женщина, отведавшая этого напитка, подобно легендарной красавице Кис-Ниргун, станет мудрой и нежной. Пусть в силе и ловкости сможет она сравниться с мужчиной, и пусть вдобавок ко всему этому будет она всегда прекрасна. Воспевайте жизнь и счастье и свободу. Приходите, заходите в круг широкой хоровода. Сердце в радости горячей птицей плещется веселой. Солнце мира озаряет наши города и села. Поэт складывает новую песню. Завтра утром придет новое поколение, и опять нагрянет смех и веселье. А я старею и не знаю, спою ли еще на больших эссехах, и в хороводе осохой спляшу ли. Потомки времен грядущих и прекрасных, послушайте заветное слово мое.